Поэтому, друзья, я медленно перехожу, но ускоряясь к своей проповеди, как уже начал мой драгоценный брат о том, что отношения очень важны, дружба важна. Во всем этом мы видим руку Божию, да, и мы стремимся к тому, чтобы Он прославился. Также мы хотим, чтобы Евангелие распространялось, чтобы люди спасались. И у нас есть прекрасная команда, которая служит на улицах, которая выходит, проповедует, молится за людей, встречается потом в малых группах с ними. Слава Богу за это. И знаете, мы иногда смотрим со стороны на это и думаем, как классно, как здорово, но у меня не хватает где-то смелости, дерзновения присоединиться к ним. И сердце вроде бы горит, но в тот же момент мы где-то боимся, нам страшно, нам неуютно, и мы самоустраняемся. Мы думаем, что мы будем что-то делать другое для Господа, служить как-то по-другому для Господа. Но знаете, что интересно, что служить проповедью Евангелия может каждый из нас. И для этого не обязательно иметь высокое образование, для этого не обязательно знать всю Библию от корки до корки, для этого не обязательно быть лидером малой группы или еще что-то. Достаточно того, чтобы быть человеком с открытым сердцем. Что я имею в виду? Человек с открытым сердцем – это человек, который видит проблему другого человека, который не проходит мимо проблемы другого человека. Человек, который замечает чью-то боль, чьи-то страдания. Ведь когда мы здесь находимся, мы не видим всего того внешнего мира, и нам кажется, что все прекрасно, все здорово, мы такие красивые, напомаженные, ухоженные и так далее, да, помытые, красиво одетые, но там есть мир. И когда ты приходишь туда, ты видишь, что есть люди с разбитой судьбой, с разбитым сердцем, люди, которые потеряли надежду, чьи-то глаза пустые, чьи-то глаза наполнены какой-то зависимостью, будто это наркотической или алкогольной зависимостью. Когда ты сталкиваешься с постоянным матом, когда люди, не стесняясь в своих выражениях, поливают все на свете, как говорится, как из лейки. И нас это все смущает, и мы бежим в церковь для того, чтобы от этого оградиться, потому что нам неуютно от этого. Но Христос говорит, что я посылаю вас как ангцев среди волков. Знаете, такой интересный образ, да, Христос дает. Он говорит, что мы ангцы, а Он посылает нам волкам. Все скажут, ну это нелогично. Никто овец не посылает к волкам, потому что волки сразу порешат всех овец, правильно? Они же не будут задавать вопросы там, как ты, чей ты будешь там, кто за тобой стоит и так далее. И через Евангелие мы можем увидеть момент, как мы можем проповедовать, как мы можем быть именно этими ангцами среди волков, как мы можем свидетельствовать людям. Давайте мы с вами откроем Евангелие. Это Евангелие от Луки. Евангелие от Луки, 10 глава, с 25 стиха по 28, с 25 по 28. «И вот встал один законник и стал испытывать Иисуса, говоря: „Учитель, как я должен поступать, чтобы унаследовать жизнь вечную?“ Иисус ему ответил: „Что написано в законе? Что ты читаешь там?“ И ответил тот: „Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всей душой твоей, и всей силой твоей, и всем разумом твоим, и ближнего своего, как самого себя“. Иисус сказал ему: „Ты ответил верно, поступай так, и обретешь жизнь вечную“. Но законник, желая оправдаться, спросил Иисуса: „А кто мой ближний?“ На это Иисус сказал: „Один человек шел из Иерусалима в Иерихон и попал в руки разбойникам, которые сорвали с него одежду, избили и ушли, оставив его полумертвого лежать на земле. Случайно той дорогой проходил один священник. Увидев избитого, он ушел прочь и не остановился, чтобы помочь ему. Пришел на то место также левит и, увидев избитого, обошел его, не остановившись, чтобы помочь ему. Но некий самаритянин, находившийся в пути, проходил мимо, и, увидев этого человека, сжалился над ним. Подойдя к нему, он перевязал ему раны, омывая их оливковым маслом и вином, и, посадив на своего осла, привез его на постоялый двор и позаботился о нем. На следующий день он вынул 2 динария и дал их хозяину постоялого двора и сказал: „Позаботься об этом человеке, и если истратишь на него денег сверх этого, то дам тебе, когда вернусь“.
кто из этих троих, по-твоему, был ближний тому, кто попался в руки к разбойникам? Законник сказал: тот, кто жалился над ним. И сказал ему Иисус: иди и поступай так же. Это очень известная притча о добром самаритянине. Многие из нас слышали так или иначе ее. Кто-то встречал ее, может быть, в каких-то иносказаниях и так далее. Но все это ведет к тому, что Христос ответил на вопрос: а кто твой ближний? Я хочу начать с 25 стиха, чтобы мы немножко развернули для себя историю, чтобы немножко поняли, потому что для нас, в принципе, когда мы читаем с нашей современности, нам кажется удивительно, почему этот законник задает такие вопросы. Человек образованный, кстати, высокообразованный для того времени, человек, который знает правильный ответ, почему он задает вопрос: кто мой ближний? В чем здесь секрет? Для нас же сразу понятно, когда мы говорим о ближнем, что это человек, который рядом с нами оказался. И вот мы говорим, что когда он спросил, чтобы унаследовать жизнь вечную. Знаете, мы все стремимся к тому, чтобы унаследовать жизнь вечную. И я иногда думаю, что причина, почему мы боимся проповедовать, почему мы боимся свидетельствовать людям, потому что мы иногда сами не уверены в том, что мы идем в жизнь вечную. Есть некоторые мысли, некоторые такие сомнения, которые закрадываются в нашу голову, исходя из наших реальностей, что мы грешим, падаем иногда, что мы не всегда верны Господу, не все исполняем Его заповеди, и у нас внутри закрадывается сомнение: а действительно я иду в вечную жизнь? И вот этот страх, он немножко как червь подъедает нас, и мы стараемся эти мысли немножко отодвинуть на второй план. Да, мы приходим в церковь, да, мы продолжаем веровать, славить Бога, но когда задается вопрос: а уверен ли я в том, что я иду в жизнь вечную, мы сразу как-то немножко пятимся назад. Нам не хватает веры, нам не хватает уверенности, что действительно то, как я живу, оно обеспечивает мне, что я попаду в жизнь вечную. И знаете, люди того времени, особенно иудеи, набожные иудеи, они задавались тем же самым вопросом. Для них самое важное было это вопрос вечной жизни. Они стремились к ней. Для этого они изучали Священное Писание. Для этого они учились правильно его толковать. Для этого они собирались в синагогах, они читали и истолковывали его. Но, как правило, евреи со своим мышлением, они пытались найти определенную систему, определенный механизм, который позволит при соблюдении всех условий, выполнении всех там правил, достичь этой вечной жизни. Понимаете? То есть, грубо говоря, они читали Писание и пытались понять инструкция к этой жизни. Так, сделай вот это, и будешь жить вечно. Они думали, что это именно так работает. И поэтому, когда Христос спрашивает: слушай, а что записано в законе? Странный, да, вопрос, кажется. И что ты читаешь там? Смотрите, два вопроса Христос ему задает. Что записано и что ты читаешь там? Для чего? Знаете, что евреи, особенно очень религиозные, они носили с собой такие небольшие коробочки, где был написан закон Божий, заповеди. Они носили их на запястье или на шее где-то вешали, для того, чтобы это было всегда перед их глазами. Грубо говоря, Христос спрашивает: а что у тебя там записано-то? Ты как вообще это? Ты правильно вообще знаешь, что у тебя записано на твоих запястьях? Он проявляет эрудицию, он говорит: да, я знаю, вот, пожалуйста. И второй вопрос определяющий: а как ты читаешь? Ты правильно понимаешь то, что там записано? Ты правильно истолковываешь или нет? Потому что иногда, когда мы читаем Священное Писание, мы можем его истолковать так, как нам удобно, как нам выгодно, сиюминутно. И мы видим, что он цитирует Священное Писание, он четко распределяет, и он добавляет еще про любовь к ближнему. И Христос подтверждает: слушай, ты правильно все делаешь, у тебя правильно записано, и ты правильно понимаешь цель, как Бог положил. Интересно то, что мы иногда забываем о том, что заповеди не перестали существовать.
Знаете, мы живем так вот, думая, что вот Христос умер на кресте, воскрес, и все, как бы заповедей больше нет. Все, мы такие хорошие, свободные, делаем, что хотим и так далее. Но на самом деле Христос не нарушил заповеди. Наоборот, Он спрашивает, а как там написано-то? Заповедь-то какая звучит? Заповедь сегодня не изменилась для человека. Возлюбить Господа Бога твоего – это важная заповедь. И возлюбить ближнего, как самого себя, равнозначная ей, это тоже важная заповедь, которая сохранилась и для нас с вами, верующих людей в том числе. Это две заповеди, которые определяют на самом деле нас с вами, идентифицируют среди общества. Действительно мы верующие или нет. Мы иногда идентификацию нашу проводим по тому, какую церковь мы ходим. Православную, протестантскую, католическую, еще в какую-то. Но Бог говорит, что нет. Идентификация проходит совершенно на другом уровне. Это любовь к Богу и любовь к ближнему. Только через это мы понимаем, что верующие мы люди или нет, и куда мы двигаемся. Именно это является нашим с вами жизненным ориентиром, который показывает, в правильном направлении мы двигаемся или нет. Если мы понимаем, что мы отвернули где-то от хоть одной этой заповеди, мы понимаем, что мы сбились с курса, и нам срочно нужно возвращаться на правильное русло. И дальше мы видим, что законник задает вопрос следующий: а кто мой ближний? Знаете, у евреев в то времени было такое поверье, что они истолковывали, когда Писание, они истолковывали его для себя. Что я имею в виду? Что когда раввин говорил по поводу ближнего, его спрашивали, а кто такой ближний? Знаете, такой странный вопрос, но евреев это интересовало. А кто ближний-то? Потому что они жили в мире язычников. Они жили, где люди поклонялись идолам, приносили кровавые жертвы различные, людей приносили в жертвы, занимались чем попало. Была полная вакханалия на самом деле. И для евреев, как для такого обособленного общества, которое стремилось себя выделить среди всех остальных народов, было очень важно понять, а кто такой мой ближний? Потому что они вели торговлю, они вели все равно общение с другими народами. И раввины отвечали обычно, ближний – это твой соплеменник, такой же иудей, как и ты. Понимаете? То есть таким образом они ограничивали свою помощь. А что имеется в виду? Например, если мы возьмем историю, то евреи часто были очень хорошими медиками, и они оказывали всяческую помощь в качестве лечения. Например, если же женщина рожает, то звали кого? Врача, да? Если особенно трудные роды. И если, например, это был еврей, он мог и не ходить к язычнице. На самом деле. Почему? Потому что она язычница. Зачем ему помогать язычнице, рожать еще одного язычника, тем самым увеличивая количество язычников? Вот кажется смешно, а на самом деле у них был такой вот взгляд. Страшный немножко взгляд, да? Но мы с вами видим, что Христос, дальше отвечая на его вот этот выпад, он просто приводит пример, притчу о добром самаритянине. Я предлагаю, чтобы вы сейчас вывели тему моей проповеди. Да, спасибо. И я предлагаю, чтобы сейчас показали первую картинку. Отлично. Всем видно? Отлично. Когда мы с вами читаем, мы не всегда понимаем, что за дорога была из Иерусалима в Иерихон. Нам кажется, дорога мы меряем, знаете, по Ижевску. Что-то такое прямое, какой-то хайвей, там куда-то троллейбус едет и так далее, из одного в конца в другой, все нормально. На самом деле эта дорога была очень тяжелая и очень трудная для путников. Как вы видите, Иерусалим находится в гористой местности, он находится наверху, а Иерихон, он находится гораздо ниже. То есть для того, чтобы путнику уйти, ему нужно было идти вот через это ущелье, пробираться. А ущелье, оно было такое достаточно очень витиеватое, всякими там заворотами очень крутыми и всевозможными там, в общем, нужно было плутать неплохо так, чтобы спуститься вниз. И когда люди путешествовали, они никогда не путешествовали из Иерусалима в Иерихон, как правило, по одному, потому что это было небезопасно. Лихие люди часто очень пользовались вот этой, скажем, складкой местностью для того, чтобы организовывать набеги, для того, чтобы кого-то подловить. Там, например, караван какой-то или еще что-то. И чаще всего путники приставали к каравану, чтобы в целости, в сохранности просто добраться до места. И следующую картинку можно? Вот, видите, разница, где Иерусалим находится и где находится Иерихон. То есть он находится гораздо ниже уровня моря. Такой вот перепад. То есть люди, достаточно, это был очень тяжелый путь спускаться вниз.
И он был очень опасный. Небезопасно было ходить одному. Иисус в этой истории, он не говорит, по какой причине человек отправился один. Он говорит, что человек вот так вот поступил, опрометчиво. Он рискнул всем для того, чтобы идти дальше. И мы видим, что он оказывается в очень неприятной ситуации. Он оказался в беде. На него действительно напали, воспользовавшись ситуацией, ограбили его, оставили его полуживым. И первый человек, который его встречает, это был священник. И нам задается вопрос, а что такого, почему священник к нему не подходит? Так ведь? Священник – это же добрейшие люди на свете. Они должны в первую очередь бежать всем страдающим, всем, кто испытывает какие-то трудности. В нашей голове, потому что живет православный священник. Люди, батюшки, которые сострадательны, милосердны и так далее. Но когда мы говорим про в то время, то есть тот культурно-исторический фон, то священник не подошел бы к этому человеку, потому что он видит, лежит какой-то человек, не шевелится, наверное, труп. А по закону Моисея священник не должен был к нечистому, то есть к трупу прикасаться. Иначе ему пришлось бы проходить обряд очищения. Этот обряд занимал достаточно очень обширное время. То есть он бы не смог бы тогда служить в храме, если бы он проходил в это время очищения. Он подумал, зачем мне рисковать? Лежит труп, и лежит. Для них, поймите, что вот эту историю, которую рассказывает Христос, она не была чем-то удивительным. Она была очень понятной и очень известной. И то, что он применяет такие символы, такие образы, для них это было все очень ясно. И когда он сказал, что священник прошел мимо, народ, не сплеснул руками, сказал, как так, что за человек? Для них это было понятно, священник не будет к нечистому прикасаться. Дальше мы видим левит. Левит тоже шел. Но что делает левит? Левит чуть-чуть, немножко приблизился, посмотрел. Непонятно что-то Знаете, почему левит не помог? Была следующая опасность. Разбойники, такой хитрый народец, они были хитроваты и часто делали ловушки. Например, один лежит, прикидывается немощным, и они ждут, когда кто-нибудь клюнет, то есть подойдет. И тем самым они могли бы броситься всем скопом и напасть на человека, либо на какую-нибудь группу людей. То есть у них был такой замысел. Естественно, левит глядит, думает, подстава. Точно какая-то подстава? Не пойду. Что мне, своя жизнь дорога. Мне он еще служить потом дальше. Не-не-не. И он проходит мимо. И следующий персонаж, которого они никак не ожидали услышать, это был самаритянин. Для нас самаритянин, это не из Самарской области, это вот там, другая немножко местность. Для них самаритяне это были язычники, по сути. Евреи, но какие-то язычники, к которым вообще не стоит соприкасаться, сталкиваться с ними, дел каких-то иметь вообще, как мытари. Для них такой низший слой общества был. И они ожидали, что самаритянин сейчас какую-нибудь пакость сотворит. Самаритяне тоже к евреям не очень, так радушно относились. Они их не обнимали, с приветствиями и с поклоном не встречали никогда в своих городах. Если вы будете читать эту же Евангелие, но главу выше, 9 стих, 9 главу, 52 стих, то вы узнаете, что предыстория, что Христос отправлял учеников в Самарию для того, чтобы они подготовили для Него людей, чтобы они встретили. Но написано, что самаритяне не приняли Его. И тут Иисус использует образ самаритянина. Так прославил самаритян, интересно, да? Что в начале предыстории всего, что самаритяне Его не принимают, а тут Он в своей притче использует образ самаритянина. И мы видим, что этот самаритянин берет на себя ответственность, и он помогает этому человеку, несмотря на все опасности, которая ему грозит. Почему? А потому что у него была любовь к ближнему. Потому что он понимал, что в такой ситуации может оказаться каждый человек. И для него не важно было ни цвет, ни раса, ни с какой ты деревни будешь, с какого ты района будешь и так далее. Для него важно было только одно – человек в беде. Он умирает. Если не я, то кто? У меня есть такая возможность. Он берет его, он его лечит, он делает ему, оказывает ему первую помощь. Дальше он заботится, он приносит его в место, где бы он мог спокойно пройти реабилитацию. Он даже платит за него. Спрашивается, зачем?
Он мог бы и в долг там полежать, потом бы вернулся бы, отдал или еще что-то. Разные способы были. Но этот человек говорит, нет, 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 я позабочусь о нем. И если тебе еще что-то понадобится, чтобы позаботиться о нем, я тебе верну. Смотрите, какое отношение у этого человека. Знаете, мы иногда не совсем верно понимаем, может быть, самаритянин. На самом деле самаритянин для евреев были эти многие язычники. То есть, грубо говоря, это как такое слово аналог, как такое ругательство было. Это самаритянин. И в данном случае мы видим, что это самаритянин, он, видимо, был купцом или торговцем, то есть он постоянно путешествовал из Иерусалима в Иерихон или еще куда-то дальше. И его часто знали, особенно в этой гостинице. Раз он говорит, что я вернусь, как бы, видимо, подразумевает, что он уже не первый раз в этой гостинице останавливается, его знают. У него были доверительные отношения с хозяином гостиницы. У него был кредит доверия. Видимо, это был хороший человек, добрый человек, отзывчивый человек. И, как ни странно, этот человек стремился помочь тому, кто оказался в беде. И знаете, что интересно? Я хочу привести пример, одну фразу. Это сказала Голда Меир, одна женщина, израильский премьер-министр. Она сказала так: мерзко, когда в словах человека высокие убеждения, а в действиях низкие поступки. Иногда мы любим говорить какие-то высокопарные вещи, мы любим говорить о любви к Христу, мы поем это, провозглашаем, еще что-то. Но когда наши действия, они расходятся с реальностью, когда мы можем спокойно, закрыв один глаз или два глаза, пройти мимо боли другого человека, то к чему наши слова вообще? К чему этому человеку, который оказался в беде, например, было сочувствие левита либо священника? Как бы оно ему спасло его? Никак. Сочувствие иметь хорошо, да, это здорово. Но если сочувствие дальше не двигает тебя ни к какому делу, какой смысл от этого сочувствия, от этой эмпатии и так далее? Да, мы можем даже рыдать на чьей-то трагедии, но если мы не готовы помочь человеку, оказавшемуся в этой трагедии, то какой смысл вообще? Ведь одна из заповедей говорит: возлюби ближнего своего, как самого себя. Знаете, расскажу такую небольшую историю. Одну группу миссионеров выслали для служения проповеди Евангелия в одну из стран африканских для того, чтобы они, скажем так, ходили, проповедовали. Там были небольшие деревни, и они ходили из одной деревни в другую. Вот они идут в одну деревню, там проповедуют, люди на них не обращают особого внимания, не понимают, что без толку что-то не клеится. Вот. Потом идут в другую деревню, там пытаются проповедовать, тоже не клеится, нет взаимопонимания. Местные на них смотрят кривь-кость, как бы что-то какие-то опять иностранцы к нам приехали, что-то нам тут рассказывают. Они идут в третью деревню, тоже попытка не увенчалась успехом. А между деревней расстояние большое, они идут одной дорогой, скажем так, через лес, и слышат чей-то стон. Они идут по этому звуку, находят человека, который оказался в капкане. Видимо, кто-то поставил капкан на зверей диких, и этот человек случайным образом туда угодил. Человек, видимо, уже давно находился в этой ловушке. Вот. Его, естественно, вытащили, его согрели, накормили, одели, потому что его одежда была в крови, была разодрана. Они помогли, оказали ему первую помощь. Вот. И сказали, кто они, что они из себя представляют, поговорили с ним так. Потом, другой день, они сказали, мы идем дальше. Он сказал, мне в другую сторону. И все, они так разошлись. Они пришли в четвертую деревню, также проповедуют, ноль эмоций на них. Они уже, знаете, такие как бы уже в унынии таком небольшом пребывают. Идут в пятую деревню, снова представляется, кто они. Вдруг неожиданно
первого человека, которого они встретили, он убегает, что как бы уже, видимо, слава о них такая идет, что уже люди просто от них бегут. Но возвращается человек, он ведет с собой вот этого старика. Оказывается, старик это был вождь этой деревни. И он говорит, говорит, эти вот люди, это вот люди, которые действительно проповедуют истинную весть. Вот. И вся деревня собралась, они слушали, и многие уверовали, покаялись. И потом последующие деревни тоже уверовали, покаялись. Знаете, проповедь Евангелия, конечно, нужна и важна. Евангелизировать важно и нужно. Но чаще всего мы можем евангелизировать с вами просто своими делами, своими поступками, прославлять Господа. Мы можем что-то сделать для кого-то. Может быть, для нас это не будет настолько тяжело и посильно, или для нас покажется это какой-то, знаете, такой мелочью в жизни. А для человека это будет важно. Для человека это будет, знаете, неким таким маячком, который скажет, а почему этот человек другой? А почему он со мной так относится ко мне? Почему он ко мне так относится, не как другие? Отношения. Выводы, которые мы можем с вами сделать из всего, что мы с вами читали. Первый – это следует помогать человеку, даже если он сам навлек в себя беду, как это было с тем путником. Второй вывод – человек любой национальности, находящийся в опасности, наш ближний. Наша любовь должна быть такой же необъятной, как и любовь Божья. И третий – помощь должна быть практической и не ограничиваться только лишь сочувствием, как это делали священник и левит. Чувство жалости к раненому путнику ничего не принесло этому пользу путнику. Только лишь наша вера должна проявляться в делах. Помните, что апостол Павел писал в Коринфянам, 2 Коринфянам 3 глава 3 стих. «Вы показываете собой, что вы письмо Христово, чье служение наше написано не чернилами, но духом Бога живаго, не на скрижалях каменных, но на плотяных скрижалях сердца». Давайте сейчас будем молиться. Встанем. Я молиться хочу о том, чтобы наши сердца не были скрижалями каменными. Я хочу молиться, чтобы наши сердца были сердцами, исполнены веры и Духа Святого. Чтобы мы не просто сопереживали, чувствовали, плакали за кого-то, но чтобы мы могли помочь, не боялись оказать эту помощь. Да, может быть, это будет маленькая, не настолько какая-то яркая помощь, но она будет очень значительной и важна для того человека, кому мы это сделаем. Не забывайте, что церковь – это про отношения. И бывает так, что среди нас есть люди, которым нужна помощь, которые чувствуют себя одинокими, чувствуют в себе какую-то боль, растерянность, печаль какую-то. Они, может быть, на лице не показывают, но на душе кошки скребутся. И они приходят по обыкновению в церковь, но они не переживают какое-то Божье действие. А подходит человек, брат, сестра, брат к брату, сестра к сестре, обнимает. И знаете, на душе как-то все становится тепло. Свет приходит, жить хочется, улыбаться хочется. Вдруг неожиданно слезы, которые до этого не текли, начинают течь ручьем. И внутри приходит облегчение. Возможно, ты шел сегодня опасным путем. Возможно, ты потерпел неудачу. Возможно, ты свернул не на ту дорогу. Ты оказался в неприятности и трудности. Знай, что Бог тебя не оставит. Знай, что Он тебя излечит, что Он тебя найдет. Он никогда не пройдет мимо тебя. Он никогда тебя не бросит, не покинет. Не думай, что ты самый одинокий человек на свете, как тот путник. У него не было надежды. Мимо него прошли двое. У него не было просто веры, что кто-то еще остановится возле него. Это была опасная дорога. Но нашелся тот, который не побоялся. Есть всегда тот, кто не побоится. Я хочу молиться, чтобы это были и мы, которые не побоимся. Господь дорогой. Любовь Твоя не иссякнет.
смотрю на того, кто не знает границ. Всегда стоишь за меня, ты в радости, в горести. Ты есть и начало, и конец. Любовь твоя не имеет конца. Сердцем ищу всегда, Иисус, во всем Тебя. С небес глубины вот любовь Твоя, любовь. В победе и борьбе принадлежим Тебе. В одном уверен я, любовь Твоя всегда верна. До ночи от ранней зари Ты за нас с нами Ты. Объятия открыты Твои навек. Всегда стоишь за меня, Ты в радости, в горести. Ты есть и начало, и конец. Любовь Твоя не имеет конца. Сердцем ищу всегда, Иисус, во всем Тебя. С небес глубины вот любовь Твоя. В победе и борьбе принадлежим Тебе. В одном уверен я, любовь Твоя всегда верна. Неизменный, превосходный, Он дал надежду Тебе и мне. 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 Сердцем ищу всегда, Иисус, во всем Тебя. С небес глубины вот любовь